Клиент принес в ремонт электрическую рулевую рейку от Honda Civic с жалобой на стук справа. Снимаем пыльники, и на удивление, картина позитивная. Шток в отличном состоянии, центрального износа нет. Продолжаем разбор, убираем грязь. Снимаем электромотор и видим на валу распределителя легкий налет коррозии. Мелочь, но убирать обязательно, чтобы не стало хуже. А вот и причина стука. Износ пластиковой втулки на тыльной опоре рулевой рейки. Классика жанра. Отмываем шток и часть корпуса с втулкой. Все идет по плану. Погодите, это что, Макс моет рулевую рейку? Он же всегда с редукторами возится. Неужели все починил и теперь от скуки перешел на рейки? Смело привозите свои рулевые редукторы к нам на ремонт, чтобы Максу было некогда скучать. Тем временем шток и тыльная опора со втулкой ушли на токарную обработку. Мастер приманивает токаря характерными движениями. Подбираем комплектующие и новые резинотехнические уплотнения на складе. Центрирующую втулку доработали, теперь стучать не будет. Собираем все обратно. Распределитель, электродвигатель. Все возвращаем на место. Устанавливаем новые тяги. Правую часть собрали. Запрессовали как надо. Ставим пыльники и все. Рейка снова в строю. Без стуков, без люфтов и готова к нашим дорогам. Увидимся в Рейконе.